Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, научил нас, то есть в достоверном хадисе, делать дуа, когда поднимается сильный ветер. Что за дуа? Аллахумма инни ас'алука хайраха, ва хайра ма фиха, ва хайра ма урсилят бихи, ва а'удhu бика мин шарриха, ва шарри ма фиха, ва шарри ма урсилят бихи. То, что человек должен просить у Аллаха субхану ва тааля, говорить: о Аллах, я прошу у тебя благо его, и благо того, что в нем, и благо того, с чем он был послан, то есть этот ветер. И прибегаю к тебе от его зла, и от зла того, что в нем, и от зла того, с чем он был послан. Хадис передал имам Муслим, Абу Дауд и другие. Аллахумма инни ас'алука хайраха, ва хайра ма фиха, ва хайра ма урсилят бихи, ва а'удhu бика мин шарриха, ва шарри ма фиха, ва шарри ма урсилят бихи.